Circuit Breaker — это умный предохранитель для бэкэнда. Он мгновенно отсекает запросы к тормозящему сервису, давая ему время восстановиться, а клиентам быстрый ответ вместо бесконечного ожидания. Рассмотрим API Gateway, который агрегирует данные для каталога продуктов из нескольких источников. Сервис продуктов, сервис остатков, сервис доставки. В какой-то момент сервис доставки начинает отвечать с высокой задержкой или запрос прерывается из-за превышения времени ожидания. Клиент получает ответ по времени самого медленного запроса, а именно сервиса доставки. Другой случай, когда сервис доставки начинает на каждый запрос отвечать исключением, например, из-за сетевого сбоя или программной ошибки. Каждый клиент в ответ на запрос получает исключение. Если шлюз учитывает ошибку агрегации, клиент получит частичный ответ, но шлюз будет тратить ресурсы на запросы к мертвому сервису. Еще один сценарий, когда сервис доставки начал отвечать за 10 секунд вместо 100 миллисекунд. Через некоторое время произойдет каскадный сбой. Шлюз не сможет обрабатывать запросы к другим сервисам, потому что все его потоки заняты ожиданием ответа от сервиса доставки. Клиенты получат ошибку и с высокой вероятностью устроят шторм повторных попыток, что только усугубит ситуацию. Увеличение тайм-аута только отсрочит проблему. В итоге станет еще хуже из-за наплыва повторных попыток и новых клиентов. Одним из решений проблемы служит прерыватель или предохранитель, в который оборачивается вызов к сервису доставки. Золотым стандартом являются 3 основных состояния, которые образуют циклы работы стейт-машины предохранителя. Закрыт. Предохранитель закрыт, запросы проходят к целевому сервису. Открыт. Предохранитель открыт, запросы не проходят дальше шлюза. Частично открыт. Предохранитель приоткрывается, чтобы пропустить часть запросов. Рассмотрим состояние подробнее. Закрыт — это начальное состояние. Каждый запрос уходит в целевой сервис. Предохранитель записывает результат каждого вызова в скользящее окно. Если процент ошибок или медленных ответов за период превышает порог, состояние меняется на открыт. Открыт. Цепь разомкнута. Как только запрос поступает в предохранитель, он мгновенно отбивает его, даже не пытаясь достучаться до сервиса. Таким образом, мы даем упавшему сервису время на восстановление, защищаем его от шторма запросов и освобождаем ресурсы. Состояние длится ровно столько, сколько указано в конфиге. Спустя время ожидания предохранитель приоткрывается и переходит в состояние частично открыт. Он разрешает пройти строго ограниченному числу запросов. Если хотя бы один запрос или заданный процент упал, сервис все еще болеет. Предохранитель возвращается в состояние открыт и снова ждет. Если эти пробные запросы прошли успешно, сервис ожил. Предохранитель переходит в состояние закрыт. Если данные не персонализированы и подвергаются ограниченной сегментации, можно настроить предохранитель таким образом, чтобы он отдавал кэш последнего запроса. Рассмотрим пример. Запрос попадает в предохранитель. Если предохранитель находится в состоянии закрыт, запрос направляется в сервис доставки. После успешного ответа данные сохраняются в кэш, клиент получает ответ. Если предохранитель находится в состоянии открыт, осуществляется проверка наличия последнего снимка в кэше. Если снимок есть, он отправляется в ответ клиенту. Если снимка нет, клиент может получить статический кэш, пустой ответ или иной формат в зависимости от реализации приложения. Внедрение предохранителя должно быть осмысленным и обусловленным потребностями приложения или клиента. Каждый вызов через предохранитель проходит через прослойку, которая пишет метрики в память и проверяет состояние стейт-машины. На экстремальных нагрузках это может съедать драгоценные миллисекунды. Хранение скользящего окна, особенно если оно большое, например, несколько тысяч запросов, требует оперативной памяти в каждом экземпляре приложения. Для примера на скриншоте показано потребление памяти приложением, которое обращается к 8 эндпоинтам. На графике желтая шкала показывает потребление памяти приложением с предохранителем в состоянии disabled. Состояние, когда предохранитель есть, но игнорируется вся логика. Зеленая шкала показывает потребление памяти приложением с предохранителем, у которого скользящее окно настроено на 800 слотов по 8 килобайт на слот.
Проверка состояния, синхронизация потоков и расчет статистики незначительно увеличивают потребление процессора. На 50 тысячах запросов в секунду это превращается в серьезную работу. На графике желтая шкала показывает потребление процессора приложением с предохранителем в состоянии Disabled. Зеленая шкала показывает потребление памяти приложением, которое обслуживает 8 предохранителей по 800 слотов в каждом. Хоть числа в целом и невелики, но разница в 2 раза требует внимания. При внедрении предохранителя необходимо учитывать, что при неправильно выбранном подходе обработки состояния открыт, трафик может резко обрываться, что приведет к шторму повторных попыток от клиента, или запросы могут попадать в очередь ожидания. При таком сценарии, когда предохранитель закрывается, на сервис улетит лавина запросов, которые могут его положить. Необходимо верно выбирать стратегию обработки состояния открыт, например, использовать снапшоты, о чем упоминалось ранее, или согласовывать с клиентом контракт таким образом, чтобы не вызвать незамедлительных повторов запросов. К внедрению предохранителя необходимо подходить с глубоким анализом логики приложения и взаимодействия с клиентом. Иначе попытка спасти клиента от ошибок, а внутренние сервисы от высокой нагрузки может обернуться еще большими проблемами. Сделайте вашу систему устойчивой. Спасибо за просмотр.